Всем привет! Сегодня будем менять датчик температуры на двигателе 4.7 VG Grand Cherokee и датчик MAP. Это датчик вакуума. Это меняется по той причине, что у двигателя плохой запуск на горячую. Одна из причин может быть выход из строя именно датчика температуры, когда он подает на блок управления, что двигатель все время холодный, и блок заливает туда дополнительно бензина. Независимо, холодный мотор или горячий. То есть на холодную он запускается, а для горячего это уже перебор. Для начала нужно... перед работой с электрикой нужно снять клемму аккумуляторную. Вот эту вот. Минусовую скидываем. И потом нужно открутить генератор. 3 болта. Вот этот, второй и третий. Естественно, откручиваем фишки и клеммы. Ремень нужно снять. Чтобы снять ремень, нужно повернуть ролик натяжной. Вот за тот болт. С накидной головкой на 15 поворачиваем ролик. И освобождаем ремень. Снятый со шкива ремень можно далеко не убирать, а просто прихватить вот так, чтобы он остался на своих местах посадочных на других роликах. Теперь скидываем клеммы с генератора. Фишка скидывается просто. Клемма ключом на 13 откручивается. Вот так вот. Теперь откручиваем 3 болта. Открутили 2 болта и 1 шпильку. И теперь можно снимать генератор. Вытаскивается он довольно легко. Просто в легкую надо его чуть-чуть раскачать, и он сходит со своего места. То есть вот здесь он чуть-чуть держится за счет ушек, но сходит легко. Вот теперь у нас открытый доступ для 2 датчиков. Датчик температуры и датчик MAP. Вот этот. Вот здесь. Сейчас мы их поменяем, поставим все на место и посмотрим, что изменится. Будет у нас нормальный горячий запуск или нет. Датчик MAP можно открутить вместе с фишкой. Вот так удобнее. То есть открутить и поменять потом. Откручивается один винтик звездочкой. В общем, откручиваем, меняем и вставляем обратно. Так, маповский датчик мы поменяли, легко и непринужденно. Единственное, неудобно закручивать вот этот вот винтик. Там, который находится. Он здесь один. Второй — это просто посадочное место, там с направляющим штриком. Там просто он садится и держится уплотнение вот на этом резиновом кольце. То есть здесь закручивается, здесь просто штырь торчит. Не знаю, может у кого там 2 винта, но у меня 1. И это заводское исполнение. Теперь нужно открутить датчик температуры и заменить его. Здесь уже удобнее снять фишку и с накидным ключом на 19 открутить датчик. И вкрутить сразу другой. Снимаем старый, сразу же затыкаем отверстие новым и закручиваем. Естественно, на прогретом горячем двигателе это делать неудобно. Максимум на тепленьком, ну, чтобы не обжечься. Ну вот и все. То есть мы поменяли
датчик разряжения и датчик температуры двигателя. Теперь можно ставить генератор обратно. Болты для облегчения процесса можно смазать, даже лучше смазать, так они легче входят. Потом натягиваем обратно ремешок с помощью головки на 15 и подключаем обратно фишку и клемму. Потом накидываем минус и смотрим, что у нас получилось. Ну, сейчас посмотреть не удастся, потому что мне нужно проверить горячий запуск, то есть надо покататься. Потом машина должна постоять где-то полчаса, и после этого попробовать заводиться. Кстати, результат есть, и он сразу заметен. Расход топлива у меня упал. Раньше показывало 30 литров. В лучшем случае это, ну, вообще это 28. Сейчас снизился до 19,8. Покатался по городу сегодня несколько десятков километров по пробкам, с прогревами, иногда с кикдауном. В общем, совсем не экономично. В среднем показывает вот сейчас 22,4. Самое маленькое было 17,8. Вообще расход меня радует, конечно, после замены датчика. Осталось проверить горячий запуск. Сейчас мы заглушимся и минут через 15 заведемся. Хотя на самом деле я уже проверял, и там, ну, ничего особо не изменилось. Прошло 15 минут. Попробуем завестись. После того, как оно перестанет пищать, я поверну ключ на старт. Готово. В общем, так себе. Чуть-чуть веселее, чем было раньше, но совсем далеко до 1-2 секундной прокрутки. В общем, вывод такой. Неисправный датчик температуры означает выброшенное ведро бензина на каждые 100 километров городского пробега. Ну а неисправность мы будем дальше искать. На этом всем пока. Спасибо за внимание.